Dogs– это новый Dogecoin? Недавно Илон Маск выложил фотку, где четко написано Doge. Но почему именно сейчас, перед листингом Dogs? Неужели история повторяется, и Илон Маск опять возьмется за старое дело? Памп мемкоинов. Напомню, что Dogecoin в свое время дал 70 иксов во время альт-сезона. А сейчас есть веский повод раскачать новый мем Dogs, который даже по названию похож. Неужели все настолько очевидно? Как думаете, какая цена будет на листинге? 1 цент, 1 десятая цента или может 1 сотая цента? Пишите в комментах, что думаете, и обязательно смотрите шапку профиля, чтобы не пропускать годные проекты.